Осенний лес. Нифига уже не растет. Листья уже сыпаться начинают. Но попозже. В этом году позже. О, какая канава. Большая канава. Но весной она полна воды. И тут фиг перейдешь. Так вот, осенний лес. Красота, витрина дует, зараза, сильно очень. Прям очень сильно. Прям с велосипеда сдувает. Грибов нету почти. Где-то непонятный. О, развлекуха. Груда камней. Какая здоровая. Откуда ты тут взялась? В ледниковом периоде что ли насыпала? Прям. Или когда канал укопали, что скорее всего. Ладно, фиг с тобой. Так вот, лес. Осенний лес. Что-то тут делать нефиг. Ни ягод, ну хоть комаров нет, даже вшило сильное. И те помёрзли. А еще 30 сентября. Как-никак еще. Месяцо хотя бы, погодка-то постоит, надеюсь. Вот, ништяк. Блин, зима опять. Так вот, осенний лес. Я к чему веду-то? Поехал я дальше из осеннего леса. Там какой-то тут непонятный грибинца растет. Что это за грибинца такой? Маховик что ли какой-то? Желтый весь. Ну-ка я тебя ногой. Опаньки. Прости, дорогуша. Ой, чуть не упал. Так, где же мой железный конь? Так, он стоит, я вижу. Но надо выйти на дорогу. Вот мой железный конь. Поговорим про осенний лес. Или нафиг? Ну, ладно, короче, ехал я. Всем всего хорошего.